И всем здорово, братва, с вами Азартный Кутуз. Сегодня мы с Латинском Bigger Bass Blizzard. Ну что ж, давай начнем. Первый бонус, поехали, за 28 800. На балансе было 180 тысяч, кто не видел. Ну, сегодня цель видоса x2 от Балика мне прям сойдет. В этом слотецком я очень-очень редко, или вообще даже, ну, не был, вот просто не помню. Это новогодний слот, но у нас, конечно, как будто зима, но не зима. Именно там, где я проживаю. Зимы нет, снега нет. Ну, наверное, у большинства вас, кто это смотрит, тоже нет. Ну, хоть немножечко где-то будет такое более зимнее настроение, так скажем. Хоть слотецкий покрутим. Давай, главное, проходочку. Ну, это слотецкий, наверное, обычный, как все слоты, да? Бонус выпадает и... Ну, тут, наверное, функций нету, если я не ошибаюсь. Вот не знаю, если честно, вроде тут нету функций. Вот просто сразу же в него его открыл. Не знаю. Напишите, кстати, в комментах, какие слотецкие вы вообще хотите видеть на моем канале. Конечно же, все покрутим. Будем, короче, любой абсолютно слот крутить. Реально. Ну, если будет много вариантов, то под которым наберется больше всего лайков. Ну, это логично, короче. Блин, опять перевел. Так, ладно. Давай 28 800. Полетели. Опять. Может, потом попробуем покрутить, но я думаю, тут сложно выбить. Не знаю почему, мне кажется, что тут довольно сложно, если бонус выбивать. Высматриваю рыбу с максимальным выигрышем. Ну давай, нам лям 115, и мы будем... Ну, я больше вообще в Big Bass не зайду. Если по такой ставке такую рыбу даст. Так, еще 3 спинчика. Шикарные два бонуса, один лучше другого. Ну, это прям вообще, вы, ну, наверное, вы такой игры никогда не видели от Bigger Bass. Ну что ж, давай... Так как-то. Также, братва, кому интересно, играем на топовом проекте Банда с максимально быстрыми выигрышами и с максимально быстрой регистрацией. Помимо всего этого, Банда дарит очень много бонусов для новых пользователей, которые ты можешь получить, перейдя по ссылочке в закрепленном комментарии под видео. Смотри, ты переходишь и получаешь 800 бесплатных вращений и 225% к первому депозиту. Я думаю, это круто. 800 бесплатных вращений можно открутить в абсолютно любом слотецком на твой выбор. Я лично с этого бонуса забрал 35 штук с этих спинчиков и сразу вывел их себе. Вы... Ну, как... Вы можете как и больше, так и меньше забрать, как кому повезет. Реально. Ну, вроде мои подписчики меньше десятки или пятерки не забирали, вот не помню. Ну... И без всякого отыгрыша, сразу вывод. Еще дается 225% к первому депозиту. Думаю, не надо объяснять что-то такое. Десяточку закинул. 25 у тебя. Ну, точнее, 22 500. Ну, то же самое с пятеркой. Пятерочку закинул, 12 500 у тебя. Будет на балансе. Так что это очень-очень хороший бонус. Пока он есть, переходи, регистрируйся. Забирай. Но единственное условие, надо сделать минимальный депозит от 800 рублей. И бонус у тебя. Также хочу предупредить, не заигрывайся, потому что выиграл какую-то копеечку и все, выводи, чтоб не проиграть все. Потому что это казино, оно непредсказуемо. Так, ну а у нас хороший бонус, я так понимаю, должен быть. Еще 7 спинчиков. Что-то рыбаков ставить немного. Ну, ставит и хорошо.
67, ровно почти столько же. Ну, чуть больше. Сколько бы он стоил? А, да, да ну нафиг. На 336 рублей больше? Ну ты жестик. Давай включим и покрутим. Вдруг дропнется. Да, слушай, да. Быстрый довольно. Довольно быстрый. Отлично. Поехали. Еще 8 спинов. Ну, 7, и это 8 был. Так, ну давай, ну что-нибудь подмутишь нам. Хочется прям хороший выигрыш, реально. Мы тебя довольно быстро выбили, и давай нам очень много раздай. Не везет нам. Не везет, однозначно не везет. Давай докручиваем. Ставку повышаем. 30-ку делаем. На аккуратненьких таких движениях двигаемся. Давай, ну. Повышенный шанс. Должны бонусы выпадать очень-очень быстро. 5 спинов бонус, 5 спинов бонус. Ой-ой-ой. Чувствую, мы уже скоро так весь баланс потеряем. Так что давай отключать эту функцию. И покупать. Покупать, наверное, будем по 48 тысяч. Ну, какой-то неудачный. Сегодня на банде Bigger Bass Blizzard не играет. Новогодний, как бы да. Давай, лям 900. Хотелось бы увидеть. И было бы неплохо. А еще бы на X10 его бы увидеть, эту рыбку прикольную. Было бы супер. Ну еще давай, 2 рыбака и будет прям хорошо. Кстати, проходочка, братва, может быть. Реально, может быть проходочка. Ну, будем надеяться. Как она будет, не будет, я не знаю. Так, еще 3 спинчика. И последний. Не везет. Не везет нам однозначно. Не везет. Реально не везет. Наверное, надо будет додеп делать. Как вы считаете? Я, конечно, очень сильно не хочу. Потому что в этом слоте я именно додепывать не хочу. Так бы додепнул какой-нибудь собачках там. В собаках точно бы додепнул, а тут настроения на додеп как бы нет. Мне этот слот сам по себе не нравится вообще. Я просто залетел, потому что, ну, что-то новенькое вам. Кстати, может, еще на один хватит, если он, блин, немного соберется и начнет играть. А еще будет что-нибудь или нет? Да. Ну, я не знаю, что делать с этим слотом, но он просто меня поражает. Давай, ладно, спустимся еще, чтобы вы посмотрели видос. Дэповать я сразу говорю, не буду. Ну, за 19 возьмем. Хоть один окупной нормальный будет бонус, я вот просто не понимаю. Вот хотя бы один, реально.
И еще последний. Спин, может, все же проходку организуешь? Хоть одну, ну, как бы вторую там у нас. Нет, проходки нету. Ну, давайте бонус вам купим. Бонус купим вам. Единственное условие быть подписанным на ТГ и на YouTube. Мой, чтобы получить этот бонус. И написать креативный комментарий. Такое не работает, что если 1-2, чтобы конкуренция была от 5 комментариев креативных, тогда только бонус можете забрать. Если один комментарий, толку мне, ну, между одним проводить такой розыгрыш. 5 человек хотя бы, может и больше, как кто. Выигрыш будет ваш. Также, если бонус окупается, весь плюсевич делим на 50. Ну или ладно, весь плюсевич вам, даже на 50 делить не будем, ставка ну, не такая, чтобы вы там... То может вообще плюса не быть. Если плюса не будет, ну пятерик разыграем. Пятерик разыграем, я думаю, если плюса не будет. Хорошего. Бля, что мне, что вам. Одно и то же, короче. Одно и то же. Ладно, стопать не буду, то будете говорить, что я застопал все и не дало, потому что я стопал. Как-то так. Как-то так. Ну, давай еще вам одну возьмем. Десятку, как обычно, рефералом раскидаю на банде. Ну, этот бонус давайте весь плюс делим по 50. Если больше 5000 не будет, то просто пятерик опять. Так, уже пятерка одна есть. Даже если тут рыбак был. Пятерик один есть. И еще тут будет пятерик. Итого 10 тысяч на розыгрыш. Ну, нормально, я думаю. 2 победителя. Думаю, кому-то прям будет хорошо. Но если что, буду на проект кидать. Бабки будут на проект. Ну, еще не факт, конечно, что десятка. Как он будет показывать игру. Еще 3, конечно, смело. Ладно, я проскипаю. Давайте просто по пятерику каждому, да и все. С этого розыгрыша. Написать креативный, поставить лайк. Ну и подписаться на ТГ. Ну и ждать. Финал будет на следующей неделе. Ну, не на следующей. Давай 20 февраля будет итоги. Ладно, все. А с вами был Азартный Кутуз. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну и всем пока-пока.